Приятного секундочку. Здравствуйте. Так, место вам поменяли. Место ваше будет 2F. Летите в бизнес-классе. Приятного полета. Здравствуйте. Проходите, пожалуйста. Я испугалась, извините. Здравствуйте. Добро пожаловать. Здравствуйте. Добро пожаловать. Добро пожаловать.
вызвал посадку в аэропорту Пашковский города Краснодар. Температура воздуха плюс 1 градус. Местное время 13 часов 50 минут. Хорошего дня, до свидания. Всего доброго, до свидания. До свидания. Всего доброго. Опаздывающих пассажиров 236. Авиакомпания «Победа», Краснодар-Москва, Внуково приглашают на посадку к выходу номер 3.